Всем привет! Наконец-то я стала студентом школы бесконфликтной дрессировки. И когда я зашла в студенческие чаты, знаете, я себя почувствовала как Эдвин Хаббл, который открыл то, что Milky Way — это не единственная галактика. Оказывается, их очень-очень много. Таких подходов к собакам. Сколько людей, сколько собак, сколько разных нормативов, сколько нюансов. И вот представьте, что все это объединяет школа бесконфликтной дрессировки Алекса Вяткина и Ульяны Мальцевой. Какие ребята молодцы, что они собрали вокруг себя столько замечательных людей. Каждый из них уникален. Я просто поверить своему счастью не могу. Насколько мне классно. Всем добра.